Всем привет! Сегодня в обзоре два новых блока питания серии Aero от компании Aerocool. Но для начала немного прелюдии. Многие в курсе, что некоторые блоки питания от компании Aerocool получили печальную известность, в том числе и благодаря Nitroxenus. И скажу честно, я согласен с ним в определенных моментах. Поэтому я предлагаю вам ознакомиться с этим обзором и узнать, сможет ли Nitroxenus сказать что-то плохое про эти блоки питания, если они попадут к нему на тест. Как я понимаю, блоки питания Aero White — это блоки питания, которые пришли на замену блокам серии VX, а блоки питания Aero Bronze как альтернатива блокам XAS. Комплектация блоков питания практически отсутствует. Это инструкция и 4 винта. Внешний вид у блоков самый обычный, но с интересным узором защитной решетки вентилятора. Если внимательно присмотреться к наклейке на блоке питания Aero White, то можно увидеть, что компания Aerocool несколько хитрит, и на самом деле блоки питания не на 550 Вт, а только на 500. У Aero Bronze с этим все в порядке, честные 700 Вт, ну как минимум на наклейке. Кабель питания выполнены не в жгутах, а тонкими полосами, что облегчает прокладку их в корпусе во время кабель менеджмента. Толщина сечения проводов 18 АВГ. Этого достаточно, даже несмотря на экономию в их количестве, так как кабели отопительного питания видеокарт и процессоров имеют по 2 разъема. Отдельно хочется отметить удобные коннекторы этих кабелей. Они отдельно соединяются в общий коннектор, что облегчает их подключение. Неотъемлемой частью моего обзора является анализ схемотехники. Когда я говорил вам, что блоки питания новые, то я немного приврал. Они новые для Overclockers.ru и других ресурсов, которые думают, что это новая платформа Endiansun, одна из трех, на которых делает свои блоки питания компания Aerocool. Но на самом деле это слегка переделанная платформа компании HEC, или как Нитрич говорит HEC, которая применялась еще 6 лет назад в блоках питания Aerocool Integrator и X-Predator. Также на этой платформе делались блоки питания и других брендов. К примеру, блоки Big White System Power 80+. По начинке сразу видно, что Aero White выгодно отличается от блоков VX как минимум наличием почти полноценного входного фильтра. Я сказал почти, так как ни у блока White, ни у Bronze я не увидел во входной цепи варистора, того элемента, который спасет ваш блок питания от повреждения при напряжении в сети выше нормы. В виде диодного моста у блоков установлены сборки ГБУ 806 на 8 А. Простенькие, но в целом норм для Aero White, а вот для Aero Bronze я бы взял что-то получше. Если присмотреться, то можно увидеть, что диодный мост находится непосредственно рядом с радиатором, но к нему не прилегает. Производитель просчитался и не сделал необходимое отверстие в радиаторе для фиксации диодного моста. Вместе с дросселем для выпрямления напряжения после диодного моста у блока Aero White распаяна одна банка на 270 микрофарад от малоизвестного японского производителя Toshin Kagua, а у Aero Bronze распаяны две банки на 220 микрофарад от известных японцев Nichicon. За качественные конденсаторы можно сказать спасибо, но вот их номиналы, как по мне, маловаты. Я бы рекомендовал устанавливать банки с емкостью хотя бы на 30% больше. Топология преобразователя напряжения в блоке питания применена достаточно простая. Это прямоходовой двухтранзисторный преобразователь, но с 4 транзисторами. Точнее, так было в старых блоках X-Predator. Но в новых блоках питания один из мосфетов не распаян. Сама схема применена по большей части потому, что используются дешевые маломощные n-канальные мосфеты на 20 А, а для сброса лишнего напряжения используется диод на 8 А. В низковольтной части у блока Aero Bronze используется 4 мосфет на 20 А каждый. У Aero White 5 мосфетов, рассчитанных на 20 А, что в обоих случаях с большим запасом. Также хочется отметить, что в таких бюджетных блоках порадовало наличие двух полимерных конденсаторов в цепи 12 вольт у обоих блоков, и еще два распаяны у Aero Bronze на плате DC-DC преобразователя. Но эти полимеры не японские, а от китайского производителя HEYE. Все остальные конденсаторы тоже китайского производства от компании Asia X. Также в блоке присутствует небольшое количество SMD конденсаторов на обратной стороне платы. По ней видно, что вся пайка сделана аккуратно, а флюс отмыт полностью. Я уже упомянул DC-DC преобразователь блока питания Aero Bronze. В какой-то мере для меня это неожиданное решение, потому что блокам с сертификатом Bronze по большей части не свойственно иметь на борту DC-DC преобразователь, так как это заметно повышает их стоимость. Но если быть полностью откровенным, то качество этого DC-DC преобразователя у меня сразу вызвало сомнения. Как минимум потому, что сделан он грубо и конденсатор распаяны прямо над мосфетами.
У блока AeroWhite нет DC-DC преобразователя, у него используется обычная групповая стабилизация выходных напряжений. Более не стану грузить вас начинкой и перейду к тестированию. Кстати, хочется еще раз выразить благодарность компании Thermaltake за подаренный корпус Level 20 XT. На нем сверху прекрасно уместился мой тестовый стенд, что сэкономило мне много рабочего пространства. Подключив к тестовому стенду AeroWhite, я заметил одну странность. После замыкания контакта в PS-ON блок питания включался, потом выключался через секунду, как будто у него срабатывала защита. Отмечу, что это происходило на предварительных тестах еще до того, как я вскрывал блоки питания для анализа схемотехники. Данная ситуация повторялась несколько раз. Потом я пробовал включить блок питания с нагрузкой 200 Вт, и тогда он перестал включаться после старта. Это крайне странное поведение я могу оправдать некорректной работой супервизора у блока, который отвечает за защиты. Но уже раза с 6-го блок научился работать в холостом ходе, и более такой ситуации не повторялось. Была также еще одна странность при работе на первых стартах этого блока, но об этом чуть позже. Производитель на своем сайте указывает, что данные блоки питания имеют коэффициент полезного действия гораздо выше их сертификата, и по эффективности приближаются к сертификату на один уровень выше. Когда я провел первое тестирование, а проводил я их, нагружая только 12-вольтовую линию, то сказать, что я был удивлен результатами, это ничего не сказать. Сейчас вы видите на графиках мои замеры, которые подтверждают слова производителя, но я сделал свой тестовый стенд специально таким образом, чтобы иметь возможность нагружать все линии питания одновременно. Таким образом, я могу проверять, насколько хорошо работает групповая стабилизация у бюджетных блоков и насколько хорошо работает DC-DC преобразователь у более дорогих. После того, как я нагрузил также еще и линии питания 3,3 и 5 вольт, я заметил резкое проседание мощности по 12-вольтовой линии. А по линии 5 вольт блок питания не выдавал необходимой мощности, которую я задавал нагрузкой в тестовом стенде. И это при том, что я не нагружал блок более чем указано в технических характеристиках. Некорректная работа групповой стабилизации выходных напряжений 3,3 и 5 вольт наблюдалась только при нагрузке по всем линиям. Если же я нагружал только 12-вольтовую линию, то остальные напряжения оставались без изменений. В принципе, ожидаемая картина, но я думал, что сами проседания будут гораздо меньше. По сути, это хитрая настройка инженеров, благодаря которой стабильность линии 3,3 и 5 вольт была принесена в ущерб стабильности 12-вольтовой линии. Особенно странно себя показала групповая стабилизация на максимальной нагрузке. С нагрузкой по линиям 3,3 и 5 вольт напряжение у 12-вольтовой линии было 11,83. А при отсутствии нагрузки по линиям 3,3 и 5 вольт напряжение опускалось до 11,51 вольта, что тоже в принципе норма. Чуть выше я сказал, что расскажу про еще одну странность. Так вот, при первых тестах этого блока с нагрузкой по всем линиям, такого большого проседания мощности по линиям 3,3 и 5 вольт не было. Но при этом напряжение 12-вольтовой линии при максимальной нагрузке проседало до 11,2 вольта, что крайне мало и выходит за рамки допустимого. Но такая ситуация повторялась только дважды. В дальнейшем все было так, как я описал ранее. Что касается мощности, то максимум, который я смог получить от блока питания, это 500 Вт с нагрузкой по всем линиям. А пиковую непродолжительную нагрузку он выдерживал порядка 515 Вт в течение минуты-двух. То есть 550 Вт, как указано на блоке питания, и не пахнет. Когда я приступил к тестам блока AeroBronze, то увидел, что ситуация повторилась практически идентично, как и с тестированием AeroWhite. Тестирование только 12-вольтовой линии показало крутые результаты, но вот тестирование с нагрузкой по всем линиям показали значительное проседание мощности в первую очередь у линии 5 вольт. Такого в принципе не должно было быть при наличии DC-DC преобразователя, который должен был в значительной мере компенсировать просадки. Когда уже и второй блок питания показал странное поведение при тестировании, я заподозрил, что у меня что-то неладное с мультиметрами в тестовом стенде и заказал новые. Заменив новые мультиметры на старые, я увидел, что отличий в показаниях никаких нет. Показания нового мультиметра на 12-вольтовой линии отличались от старого только на 0,3 ампера, то есть по сути на 4-5 Вт. Я решил убедиться, что проблема не в мультиметрах, еще и другим способом. Я просто подключил уже ранее тестируемый мной блок питания FSP, и он показал отличную работу без всяких просадок, как и ранее. Сложившаяся ситуация с блоками Aero говорит о том, что инженеры в угоду высокому КПД на 12-вольтовой линии принесли в ущерб стабильность напряжения других линий. С одной стороны, это и понятно. В современных компьютерах напряжение 3,3 вольта является вспомогательным. Оно не питает основных потребителей, а только некоторые контроллеры.
Ситуация с 5-вольтовым напряжением практически такая же, оно мало где используется и основная нагрузка это USB порты. Если у вас немного периферии с питанием от USB, то вам и не стоит переживать. Но определенное количество людей, в том числе и я, используют USB для подключения множества различного оборудования одновременно. Микрофон, веб-камера, различные контроллеры и адаптеры, USB-хабы, флешки, док-станции для внешних жестких дисков и SSD-накопителей и многое другое. Что касается мощности Aero Bronze, при тестировании блока питания только по 12-вольтовой линии блок питания выдерживал нагрузку 700 Вт, а в пике даже 740 Вт, но недолго, порядка 1-2 минут. При нагрузке по всем линиям блок питания выдерживал порядка 690 Вт, и не более. Еще одной неотъемлемой частью моего тестирования является проверка рабочих температур в блоке питания. Особенно это касается конденсаторов, которые расположены в непосредственной близости от силовых элементов или трансформатора. В отличие от Nitrocha и других, я не занимаюсь фигней с быстрым вскрытием крышки блока и замером температуры при помощи пирометра. Это и не очень эффективно, и сами пирометры имеют немалую погрешность. Замеры температуры я делаю при помощи специального контроллера, к которому подключаю термопары, заранее приклеенные к нужным мне элементам блока питания. А при помощи программного обеспечения я отслеживаю все показатели в реальном времени, благодаря чему я получаю гораздо более точные данные по температурам, чем другие. На первом слайде при нагрузке в 150 Вт у каждого блока питания вы видите отличные температурные показатели. Хотя вот трансформатор у Aero White неплохо так прогрелся. На следующем слайде вы видите температуры при нагрузке на 65% у Aero Bronze и 75% у Aero White. Здесь опять все везде хорошо, кроме температуры основного трансформатора блока питания Aero White. Обычно считается нормальным прогревать транс непродолжительной пиковой нагрузкой до 80-90 градусов, но нормальной температурой считается диапазон 65-75 градусов. Температуры от 115 до 130 градусов считаются предельными, и если трансформаторы оборудованы защитой от перегрева, то обычно она срабатывает в этих пределах. Но я такой защиты в компьютерных блоках питания не видел, как и в этих тестируемых. Поэтому при максимальной нагрузке их трансформаторы разогрелись до 120 градусов Цельсия. Проблема у Aero White только с трансформатором, а вот у Aero Bronze также нехило прогрелся еще диодный мост. Я, кстати, отдельно замерил температуру у Aero Bronze с полной нагрузкой, но только по 12-вольтовой линии и заметил заметное снижение температуры у всех элементов. Но температура транса, как и диодного моста, все равно все еще оставались высокими. Частично вина таких высоких температур лежит и на вентиляторе, а точнее на его настройке оборотов инженерами. В угоду тишине, а блок питания очень тихий даже при максимальной нагрузке, вентилятор настроили так, что он особо и не раскручивался и соответственно не выдавал тот максимальный поток, в который в него заложен. Определение качества питания заключается не только в замерах выходных напряжений при разных степенях нагрузки на блок, но и замеры пульсации этих напряжений, которые есть всегда. При нагрузке до 30% от максимальной мощности пульсации у блоков питания были невысокие, но при нагрузках выше этого порога пульсации резко возрастали и в среднем составляли по 400 мВ у Aero Bronze и 200 мВ у Aero White по 12-вольтовой линии питания. Помимо этого на основной сигнал накладывалось много различных помех, в том числе и из высоковольтной части блока питания. И все это в пиках доходило до 1,4 и 1,2 вольт соответственно, это по 12-вольтовым линиям. Ситуация с напряжениями 3,3 и 5 вольт была заметно хуже, если рассматривать в процентном соотношении, но это и так было ясно, судя по их проседаниям во время работы. И последним элементом тестирования является проверка различных защит. Достаточно редкий случай, когда новое устройство будет неисправным, так как хоть какой-то контроль качества есть даже у нонеймового китайского барахла. Чаще проблемы случаются из-за шаловливых ручек пользователей, часть из которых мнит себя крутыми техноблогерами, поэтому лезут туда, куда не следует. Именно по этой причине и нужны защиты в блоках питания. Первое, что я проверяю, это защита от резких скачков по току. Она срабатывала у блока Aero Bronze после 500 Вт нагрузки, а у Aero White эта защита срабатывала после превышения нагрузки в 300 Вт, если блок был не прогрет, и после 400 Вт, если блок находился в тесте определенное время.
То есть защита срабатывает при превышении 70% от максимальной мощности блока питания. По нормам такая защита должна срабатывать при достижении 100% от максимальной мощности, но многие производители практикуют отметку именно в 70%. Далее я проверял защиту на короткое замыкание 12-вольтовой линии у Aero White. Защита сработала моментально. Затем я проверил защиту у 5-вольтовой линии и увидел, что она не сработала. Напряжение у 5-вольтовой линии падало до 1,5 вольта, а у 12-вольтовой линии немного подымалось. Как я уже говорил, это странная особенность работы групповой стабилизации, которая и повлияла на то, что защита не срабатывает. Проверял я это больше 10 раз. При замыкании 5-вольтовой линии начинали сильно греться провода, что в дальнейшем привело бы к оплавлению изоляции. Следующая проверка заключалась в замыкании 12-вольтовой линии на 5-вольтовую линию. Здесь защита сработала моментально. И последние две проверки — это поочередное замыкание 12-вольтовой и 5-вольтовой линии на корпус, который блок питания тоже прошел, то есть вырубался моментально. Подытожив эти проверки, мы получаем, что у блока есть 4 защиты из 5. Аналогичные манипуляции я провел и для блока Aero Bronze. Защиту на замыкании 12 и 5-вольтовых линий на корпус он прошел. А вот защиту на замыкание между 12 и 5-вольтовыми линиями блок не прошел. В первый раз я быстро выключил блок, когда защита не сработала, а во второй раз решил подождать чуть больше, и из-за этого накрылся DC-DC преобразователь. Банально сгорели мосфеты. Все последующие попытки включения блока питания показывали, что он моментально после включения уходит в защиту. Проверку на короткое замыкание 12-вольтовой линии на землю и 5-вольтовой линии на землю я не успел проверить. Но как я понимаю, ситуация примерно такая же, как и у Aero White. У 12-вольтовой линии эта защита есть, а у 5-вольтовой линии не факт. Итак, давайте резюмировать. Первое. В отличие от оверклокерсов и гессидов, у меня нет задачи вам отрекламировать продукт только с хорошей стороны. Моя задача заключается в том, чтобы познакомить вас с ним и показать все его достоинства и недостатки, а вы уже сами принимаете решение в зависимости от ваших потребностей и возможностей. Это бюджетный продукт, и он не может быть идеальным. На этом у меня все, до новых встреч.